Сотрудники батальона патрульной службы полиции особого назначения «Скиф» задержали в Лисичанске группу мужчин, которые занимались угонами автомобилей и кражами салона. На счету троих лисичан – шесть преступлений. Сейчас они задержаны и находятся под следствием. Владислав Кровец поговорил с жертвами угона и узнавал, как уберечь автомобиль от кражи. Трое молодых парней возрастом от 18 до 22 лет угоняли машины в Северодонецке. В Лисичанске перекрашивали, перебивали кузовные номера и продавали. Были замечены подозрительные лица, которые стояли около автомобиля. Двери были приоткрыты. Ребята были в капюшонах, чем привлекли внимание. Они увидели, что мы наближаемся. Сели в автомобиль и начали уезжать. Мы проследовали за ними, догнали, остановили, Проверив через номерную базу, появилось, что данный автомобиль находится в угоне. Ребята также находятся в розыске по серии угонов. 10 октября из-под дома Дмитрия был угнан его ВАЗ-2106. Сейчас машина находится в полиции ведутся следственные действия. А владелец уже подсчитывает убытки, которые нанесли угонщики автомобилю. Состояние видел. То есть, дабы вы понимали, автомобиль был с 1983 -го года не бит, не крашен в родной краске, то сейчас он и ударен, и перекрашен, перекрашен кустарным методом, то есть пылесосом, мочалкой в белый цвет. Одна из рекомендаций полиции не оставлять в автомобиле дорогостоящие вещи, которые могут привлечь внимание злоумышленников. Мы рекомендуем автовладельцам проверять исправность замков, исправность сигнализации, оставлять машины в освещенных местах, многолюдных, также оставлять машины на платных автостоянках. В этом году жертвами автоугонщиков стали 112 жителей Луганщины. Вернуть автомобили удалось только 35 владельцам. Владислав Кровец, Александр Буряк, Пудии.